тебя не любит так, как я. Никто не приголубит так, как я. Никто не поцелует так, как я. Любимая, хорошая моя, но где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Ну где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Но кто тебе сказал, что нынче осень и золотые листья на земле? Но кто тебе сказал, что ровно в 8 я не приду, любимая, к тебе? Но где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? И вот стою в вагоне у окна, а за окном чужая сторона. И вспомнил я тогда твои глаза, любимая, хорошая моя. Но где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Но где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Здравствуйте, дорогие телезрители! Сегодня у нас в гостях Павел Алексеевич Власюк из города Троицка. Сижу я дома у себя, получаю я звонок. И Павел Алексеевич в трубке говорит мне: здравствуйте, вот я из города Троицка, у меня вот там коллектив, ребята на баяне играют, и вообще мы вот так вот поем, хотим участвовать у вас на передаче. Ну, я, естественно, говорю, давайте, присылайте свое видео. Получили мы видео с Полиной и поняли, что Павел Алексеевич обязательно должен участвовать в нашей передаче. Стать героем нашей программы. А сколько у вас всего коллективов, сколько учеников, как вот ваша работа вообще построена? Ну, я должен сказать, что вот в последнее время я работал в Академии ветеринарной медицины, руководителем Центра любителей народной музыки «Гармоночки». Вот, кстати, можете обратить внимание. Расскажите про эти подарки. Вот это все сувениры подарили мне студенты. Так, на какие-то праздники, сувениры? День рождения, Новый год. Но это некоторые из всего того, что подарили мне студенты. Вот про этого, например, медведя говорили, что я просто похож на него, когда пою. Когда пою, похож на него. Но вот это связано, конечно же, с ветеринарной академией, что вот там у нас есть и конюшня, прекраснейшие лошади, красивые такие, замечательные. Поэтому, наверное, мне подарили вот эту конницу. А вот это выпускник уже был, Юра Маркадеев из Карталов. Он мне подарил, он даже играющий, Дед Мороз этот, играющий, его можно включить. Мэри Крисмас на баяне, это, конечно, знаете, такая наш ответ Чемберлену. Догнать и перегнать Америку, короче. Тоже сказал Юра Маркадеев, что это вы в будущем. Так что вот, он вас за границу хотел отправить куда-то. Как можно обижаться? Что я вот буду, наверное, скоро вот так вот. Именно поэтому, что мне уже намекают
мои студенты, что скоро я буду вот так вот играть. Поэтому я сейчас, в настоящее время, ушел в музыкальную школу. Так. И готовлю себе смену, замену. Обучаю подрастающее поколение игре на народном инструменте баяне. Наливное яблочко я сорву в саду, на свидание к миленькой вечерком пойду. Ты отведай яблочко, милая моя, и пойдем послушаем трели соловья. Наливное яблочко, оно сбоку зелено, а тебе любить меня, матушкой, не велено. Улыбнется милая, а на щечках ямочки, знать по нраву миленькой я и мои яблочки. Я в саду под яблонькой вечерком сижу, соловья послушаю, тихо помолчу, а разверну тальяночку, да с перебором я заведу страдания громче соловья. Наливное яблочко, оно сбоку зелено, а тебе любить меня, матушка, не велено. Улыбнется милая, а на щечках ямочки, знать по нраву миленькой я и мои яблочки. Я в саду меж яблоней все хожу, но решения верного все не нахожу. А наберу-ка яблочек, да нарву цветов, да зашлю я к миленькой дорогих сватов. Наливное яблочко, оно сбоку зелено, а тебе любить меня, матушка, не велено. Улыбнется милая, а на щечках ямочки, знать по нраву миленькой я и мои яблочки. Знать по нраву миленькой я и мои яблочки. Вас надо обязательно к нам на концерты приглашать. Спасибо за приглашение. Вот мы принесли здесь как раз афишу наших концертов, но вот она плотно у нас забита, поэтому, уважаемые телезрители, если вы хотите послушать всех наших исполнителей вживую, приходите к нам на концерты. Мы, я думаю, для Павла Алексеевича местечко где-нибудь найдем. Обязательно, да. Мы находимся на Свободы 155, это остановка Плеханова в городе Челябинске, и теперь наши концерты проходят там. У нас замечательные концерты в январе Галины Бариновой, и 11 февраля 2017 года у нас будет замечательный концерт «Искры камина лучшее», куда мы пригласим самых полюбившихся исполнителей, которые участвовали в нашей передаче. А я еще хотела напомнить, что если вы знаете кого-то, кто хорошо поет, вот какой-то самородок, где-то, может быть, в деревне, вот сидит и никто о нем не знает, вот такой же, как наш Павел Алексеевич. Обязательно звоните нам, пишите нам. Наш фонд находится в городе Челябинске по проспекту Ленина, дом 35, офис 212. Мы ждем ваших писем. А какие у вас любимые песни? Любимые песни у меня все. Допустим, все песни любимые, все люблю петь, люблю слушать. У меня очень, мне повезло, очень прекрасно, красиво пели мои родители, папа и мама. Когда они начинали петь, то ли это было за столом, застолье какое-то, или где-то на природе, или где-то в какой-то компании другой, все вокруг затихало. Все слушали, как поют эти два человека, папа и мама. Ну, любил я, конечно, в первую очередь песни в исполнении Ярослава Евдокимова. И очень много песен из его репертуара. И сегодня я одну из них спою. Давайте. А что откладывать? Да, давайте с И удовольствием послушаем. называется эта песня, вы не поверите,
Полинушка. Да вы что? И посвящается нашей ведущей Пусть Полине Вольфович. Давайте. Над Уралом ночь сизой птицею, над Уралом дождь кругом сицевым, улицы ночной непрекаянный. Шел я холостой да отчаянный, шел я холостой да отчаянный. Улица безлунная, поворот, а ты такая юная, у ворот. Косы шаловливые на груди, ой, Полинушка, постой, погоди. Косы шаловливые на груди, ой, Полинушка, постой, погоди. Встала на пути одиночества, мимо бы пройти, да не хочется. Губы алый мак, очи солнышки, не видать, казак, тебе волюшки, не видать, казак, тебе волюшки. Улица безлунная, поворот, а ты такая юная, у ворот. Косы шаловливые на груди, ой, Полинушка, постой, погоди. Косы шаловливые на груди, ой, Полинушка, постой, погоди. Ночку целую прогутарили, ровно через год свадьбу справили. Губы алый мак, очи солнышки, не видать, казак, тебе волюшки, не видать, казак, тебе волюшки. Улица безлунная, поворот, а ты такая юная, у ворот. Косы шаловливые на груди, ой, Полинушка, постой, погоди. Косы шаловливые на груди, ой, Полинушка, постой, погоди. Я закончил Магнитогорское музыкальное училище. А как я туда поступал, это отдельная история. Слушай, такие вещи с поступлением реально люди запоминают на всю жизнь. У меня-то тоже была вообще интересная история с поступлением. Давайте, рассказывайте. Я, проходя по Магнитогорску, мимо Магнитогорского музыкального училища, надумал зайти туда. Я захожу, на вахте вахтер, так, вы куда, по какому вопросу? Я говорю, я поступать в училище. А, ну тогда, конечно, конечно. А на какое отделение? Я говорю, на баян. Вот. Проходите тогда, пожалуйста. У нас наши двери открыты, проходите. Вот. И я, минуя второй этаж, где там звучали звуки фортепиано, хоры пели, на третьем этаже струнные скрипки, виолончели, поднялся, наконец, на 4-й этаж Магнитогорского музыкального училища, и там, наконец-то, заиграли баяны, балалайки, аккордеоны. Это то, что было за каждой дверью, а за каждой дверью отдельный класс. Мед на ваши уши. Да, вот вы постоянно вот что-нибудь добавляйте, потому что я могу как-то паузы какие-то делать. Вот. И вдруг ко мне подходит сзади, значит, и за плечо меня мужчина. Такой интеллигентный, с бородкой, с усами. А вы по какому вопросу? Я говорю, я поступать. А, тогда пойдемте со мной. Заводит меня в кабинет, в отдельный. Там уже сидит педагог Мардухович Александр Михайлович. Ну что, давайте сыграйте нам, а мы послушаем и примем решение, принимать вас или нет.
Ну, я сыграл 2-3 песни. Сыграл и спел. Меня они приняли. А как вот все-таки вам пришла вот эта идея взять песню Шафутинского и ее под гармошечку вот так наладить? Как так получилось? Ну, она мне очень понравилась. Когда я ее услышал, я думал, что вот это самое, вот эта песня, самое лучшее объяснение в любви. Не надо говорить, что я люблю, я обожаю. И этого достаточно. Этого Давайте. достаточно. Я тебя в прихожей обниму, ты прошепчешь фартук тебя. Любишь? Нет, конечно. Почему? Просто обожаю я тебя. Обожаю я тебя, обожаю. Даже если иногда обижаю, жить на свете не любя, ни то, ни сё. Обожаю я тебя, вот и все. Обожаю я тебя, обожаю. Даже если иногда обижаю, жить на свете не любя, ни то, ни сё. Обожаю я тебя, вот и все. Знаю, что несносен я порой, и бываю правым не вполне. Ты глаза усталые закрой и прости за все, иди ко мне. Обожаю я тебя, обожаю. Даже если иногда уезжаю, жить на свете не любя, ни то, ни сё. Обожаю я тебя, вот и все. Обожаю я тебя, обожаю. Даже если иногда уезжаю, жить на свете не любя, ни то, ни сё. Обожаю я тебя, вот и все. Ты бываешь тоже не права, думаешь, Бог ведает о чем. Но моя шальная голова над твоим склоняется плечом. Обожаю я тебя, обожаю. Даже если иногда раздражаю, жить на свете не любя, ни то, ни сё. Обожаю я тебя, вот и все. Обожаю я тебя, обожаю. Даже если иногда раздражаю, жить на свете не любя, ни то, ни сё. Обожаю я тебя, вот и все. Павел Алексеевич, а вот что я еще хотела спросить, а вот вы как-то поете, вот, может быть, у себя вот дома, на свадьбах играете? Вот вы знаете, на свадьбу я почему-то вот хожу Только как с гости. желанием, только к близким родственникам, только к хорошим знакомым. Бывает иногда. Первый случай, когда я пошел на свадьбу. Но тут надо сказать, что я всех своих друзей, одноклассников, все мои одноклассники были чуть-чуть постарше, поэтому я как-то позже всех пошел в армию. И всех их провожал с баяном в руках через две зимы, через две весны отслужу как надо и вернусь. Ну вот типа таких песен. Ну вот та песня, которая «Полинушка» называлась, это песня как раз из репертуара моего любимого певца
Ярослава Евдокимова. Да, из его репертуара была. Ну а эта песенка про гармониста, тоже про гармониста. У нас тема-то основная про гармонь, как мы ее любим. Приоткрыв осторожно окно, слышит девушка словно во сне, где-то близко играет гармошка, разливаясь в ночной тишине. Где-то близко играет гармошка, разливаясь в ночной тишине. Хоть ей музыка эта знакома, все же твердо решила она. Пусть он ходит всю ночь возле дома, пусть он ходит всю ночь до утра. Пусть он ходит всю ночь возле дома, пусть он ходит всю ночь до утра. Он своею игрою задорной по ночам может всех разбудить, но характер ее непокорный гармонисту никак не сломить. Но характер ее непокорный гармонисту никак не сломить. Он проходит дорогой вдоль сада, не спуская с окна ее глаз. Только девушка знает, что надо гармонисту сейчас. Только девушка знает, что надо пареньку гармонисту сейчас. Приоткрылось окно осторожно, в доме вспыхнул мгновенно огонь. Сердце парня забилось тревожно, и в руках замолчала гармонь. Сердце парня забилось тревожно, и в руках замолчала гармонь. Так, родители троицких детей, ловите момент, пока у вас есть такой замечательный преподаватель, который готов с вашими детьми поделиться любовью, передать им свой опыт, идите и записывайтесь. Я приглашаю всех в свою музыкальную школу. И, конечно же, всех ребят Троицкого района, Челябинской области, всей России, всех ребят призываю: приходите в музыкальную школу. Приходите к Павлу Алексеевичу Власюку и будете петь и играть так же, как он.